Швейцарский офицерский нож Victorinox Huntsman – практичный универсальный нож для повседневного использования и отличный компаньон на природе. Несмотря на небольшие габариты, это серьезный мультиинструмент, одна из самых популярных моделей армейских ножей Victorinox с 4 рядами приспособлений. Среди них основное лезвие длиной 60 мм с классической заточкой Plain, а также малое лезвие длиной 35 мм для более тонкой работы. Консервный нож с маленькой плоской отверткой на конце, плоская отвертка с открывалкой для бутылок. Также на данном инструменте присутствует специальная прорезь для снятия изоляции с проводов. Также отличная пила по дереву, с помощью которой можно без особых трудозатрат перепилить ветку диаметром порядка 5-7 см. Ножницы, достоинство которых в том, что они всегда под рукой. В нижней части ножа присутствует многоцелевой крючок, классический штопор и шило-кернер с прорезью для шитья. На конце традиционно кольцо для шнурка или ключей. В боковых накладках прячется пинцет и зубочистка.